Вітаємо вас, дорогі друзі. Протягом року героями нашої програми були люди незвичайні, люди відомі і люди напрочуд талановиті. Це люди, які вже сьогодні вписали свою власну, особисту яскраву сторінку у розвиток кіно і телебачення, літератури і театру, хореографії і музики. На сторінках нашої програми вони роздумували. Зрозумів, вчасно, вчасно, вважаю, вчасно, зрозумів, що ви знаєте, для того, щоб помітили тебе, оцінили твою роботу, треба зробити те, чого немає в Розумієте? Тому що якщо ви когось будете повторювати або вдосконалювати, не дай Бог, то ви знаєте, навіть Найкраща копія, мене є лише копією. Гірше, гірше оригінал. Так. Вона гірше оригіналу, тому що е, починати треба з оригіналу. От якщо ти хочеш про себе щось голосно сказати, то знайди те, що ми перед вами перед, з вами перед цим говорили. Те, що вже не було сказано кимось. Свій власний почерк, свій власний стиль. Все. Все, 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 все. іначе форму. вас не помітять, або будете далеко десь там в кінці списку, який, можливо, хтось колись буде читати, а може вже ні. Так, от така. Якщо про себе не скажеш, то інші можуть не догадатися. Сьогодні така, незвична, я б сказала, поетична мистецька натхненна погода. Дощ, як тебе надихає? такие пейзажи. Такой воплывый, спокойный дождь, yeah. природа. И вот мы сидим на берегу Женевского озера и беседуем на русском языке о проблемах культуры. Это здорово, конечно, на самом деле. <laughs> что ты больше любишь солнечную такую? Я знаю, что э, телевизионные ребята, это, это, это особые ребята, они, например, любят а вот такую погоду, потому что солнце не мешает работать, и это здорово, значит, в, в таком Balance случае… Баланс легче, да? Да, в таком случае будем надеяться, что картинка будет неплохая, наверное. Я не говорю о персональных, вообще в целом картинка. Вот. А что касается погоды, то Эльдар Александрович нас еще в 1977 году убедил в том, что у природы же нет плохой погоды, правильно? Это, это у нас бывает плохое настроение. Самое страшное – это другой тот, тот мир, который… Там где смерть, и поэтому все остальное, там где жизнь, это надо этому только радоваться, это надо принимать, и в принципе я думала о том, я тоже я рассуждаю иногда, иногда анализирую, я, наверное, могу оправдать все и всех, и я э, могу простить все, я могу простить все, наверное, это мудрость уже мне так кажется. Есть какое-то воспитание, есть. Ну, які-правила, є якісь заповіді, ті ж саме. 10, 12, 5, дві заповіді, які ти не нарушиш ніколи. Мені головне, щоб люди повірили моєму слову, щоб люди э, відчули мою душу. И коли им від цього буде добре, тобто я вам скажу, що я творець э, добра. От э, те, що я пишу, я все-таки творю ту добра, в Яку люди повинні повірити, повірити мені, щоб їм легше і краще жилося. У своєму колективі я знаходжу те, що інколи не знаходять люди. Це дві сім'ї. Перша сім'я це дім, любима дружина, Юлечка, Калюнька, моє щастя, надія, віра, любов. І творчий колектив, в якому я працюю, поєднання ось цих двох. Сімей, так би мовити, в баченні щастя, оце якраз і є для мене основним. В свої 86 років я багато чого бачив, є з чим порівняти, розумієте. І тому я вам скажу так, до цього або в це треба ще залучити, аби людина мала від природи смак. И по мира. То, что по чувствам мира, ну, может быть и Замысливалась. Замысливались. У каждого, может быть, есть какие-то там свои слабинки, о которых можно говорить, и э, но я стараюсь в людях в людях видеть хорошее. Вот сейчас уже, да, я уже достаточно, скажем, я я еще молод душой и телом, но какая-то жизненная мудрость опыт, который уже есть, да, он он заставляет, не то что заставляет даже, да, а позволяет тебе вот смотреть на людей сначала в розовых очках и видеть только хорошее. Я по своей сущности лирик. Лиричная героиня. Да, вот я как-то не знаю, ну я с детства вот такая, как мне говорили еще, когда маленькая была, ну что ты такая вот как бабулька, все рассуждаешь и рассуждаешь не по годам. Я как-то так вот про философию жизни, я видела, как работают мои родители, как они стремятся, чтобы у нас все было, чтобы вот мы там были ничем не обделены. Поэтому не знаю как-то, я такой человек достаточно очень сочувствующий. Я когда езжу на дорогу, я сама вот водитель, я, я боюсь за каждую кошечку и собачку. Я, я водители, которые со мной рядом сидят, но они просто, но ну они там, не знаю, они вешаются просто. Да, они, пожалуйста, хоть в руку-то ногтями не цепляйся. Ну, я не могу, я как бы, я, я всегда с собой, когда езжу по Киеву, я вожу с собой обязательно сосисочки, подкармливаю, ну, бездомных собак, кошечек, ну, не знаю, я как то такой человек, сопереживающие. Вот и мне всех жалко, мне всех надо пожалеть. И вот это вечный вопрос борьбы э, внешней э, игры, такой, знаете, как сказать, э, пред игры представления, да, или игры переживания. Часто она соединяется. Часто мы даже. Это бывает так, что мы. Актеры сами иногда этого не отслеживают. Они могут прожить кусок, потом не понять потом неделю ходить там или месяц вообще и думать, что же с ним произошло, что же... Я вроде, я так никогда не играл. Для меня не проблема прыгать в настроениях, в эмоциях. Совершенно не проблема. Я могу, могу а, агрессивничать сейчас, быть очень злым, а через пять минут все хорошо. Я люблю красивых и разумных девчат, женок. Не играю роли и 18, и а 58. Саме головне, щоб було цікаво спілкуватися. Хочеться чогось більшого. Хочеться якоїсь духовності. Крім ну, ясно, що мужчина спочатку бере жінку очима. Тобто він її дивиться сексуально. Перший подих. А другий подих це безумовно інтелект. Так що, якщо ще цікаво поговорити, то це цікаво мені. Робили компліменти. Спасибо, в свою очередь я благодарю за іскренні розговор. Абсолютно було приємно і И... ну, ще не в одній програмі. я не был столь искренен. Вот кто бы знал, если бы ты пошла танцевать, не была такой прекрасной ведущей. А так вот закончил филологический факультет, сейчас занимаешься журналистикой, прекрасной ведущей. Сколько мы вместе отработали концерта, ты на сцене Дворца Украины была значит, признана одной из лучших ведущих нашей Украины. Было же такое? Было. А если бы ты танцевала, не, было, не занял такой пост. Спасибо вам большое, что вы мне нравится, что вы сидели, просто со мной разговаривали, не заглядывали в бумажку, что вы подготовленная пришла, пришли. Это очень приятно. Вы такая терпеливая, слушательница. Прям, спасибо вам большое. И Мриялы. Если я смогу, я должен сделать этот город хоровой империей. Я думаю, вырасту, выучусь, построить такую школу, где нашим детям не будет не поливать тарелку, чтобы они чувствовали себя комфортно и ну, чтобы это было Такая школа, ну, равна, которой, щоб її не було ну, задачи. І взагалі моя така дика мрія. Я страшенно хочу маленьку хатку на березі моря, грядочку з помідорочками і козу. Козу? Так, да, щось козу. Ну не корови на морі. Жінка мечтає шубі. Да? І от таку шубу я себе присмотрела. Тут красивую такую шубу, вот я ее мерила, крутилась перед мужем, значит, в магазине. Я вижу, он вышел курить, не был доволен, не был доволен. Ценой? И, и ценой, и моим настроением, <свят> желанием. Вот, и дня три я вспоминала об этой шубе, я говорила, что так бы было мне хорошо, не мешало бы ее зимой носить. Пока он мне не сказал, значит, так, если ты еще раз скажешь об этой шубе, ну, мы просто ну, поссоримся. Я замолчала. Я, замолчала ровно два дня. То есть я действительно не забыла. Я поняла, что все, ну ничего не получится. Значит, ну не вышла у меня, не, не, говорила. И я два дня молчала, то есть о шубе я не говорила. И, видимо, ему стало скучно, вот Андрюша. И он приезжает через два дня в филармонию с красивым таким пакетом. Вот, и вытягивает эту шубу и мне презентует. Вот это романтический поступок такой. Получаю подарки все время. Ха -ха, Может, потому что я не требовательная. Да? Ну, я знаю, что, что касается свят, особенно новоречных, то про не одно десятилетие телерадиокомпании вы незминный дед Мороз. Это было очень интересно. На моих глазах повырастали дети. Спиробитники. Да. Под елочку приходили ко мне вот такими, сейчас они уже Сын Виталия Цыпина в Ленинграде, солидный человек в Санкт-Петербурге теперь. Профессий нет. Да, а приходил ко мне вот таким вот мальчоночкой, и что самое интересное, Виталий Цыпин был изобретательнейший и поэт и, и вообще хохмач, так как мы говорим. Он, вот он его, и, и ему дал стишок выучить, приходит этот малыша ко мне и взял меня за руку. Стоял, посмотрел, потрогал меня за бороду, потом отошел, говорит, сейчас я расскажу стишок. Ну, говорю, давай. Рассказываю, я приготовился. И вот он изрекает так, поставлено по-артистически уже. Здравствуй, наш любимый Дедушка Мороз. Это ль не отводки покраснел твой нос. Вер, это было уморительно, потому что все же родители, все дети тут, и родители, тут, конечно, хохот, тут, конечно, изумительное состояние. Вот. Но это все доказывает, как мы дружно жили, как мы друг к другу относились. И поэтому оттуда, и, наверное, вот год или два тому назад, как я не проводил детский утренник уже у нас или Зато дорослые вы зажде да, проводите. Взрослым всегда мы делали вот и капустники до да, новогодние такие вот. То я вы с были одно время. Ну то дешево по имиджу подходила. Да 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 да. И добриша, возможно, была. Вот таким образом і в этом году ми празнували капитановодні вот, праздники. меня вговорили теж Дедушка мороз, Это уже в Ну, Тому що кандидатура народ, взагалі не обговорювалася. Не Дед Мороз. Так, да. да, пожалуйста, народ ждет. А Але знаєте, майже научно доведений факт, що на новорічні різдвяні свята небеса розкриваються, і всі мрії і бажання мають збутися. Нехай ваші мрії і бажання будуть обов'язково світлими і добрими з Новим роком і з Різдвом! Партнер програми ресторанний комплекс Тіхая гавань». не только в Новый год мы желаем без забот жить, дружить, творить, любить, в гавань чаще заходить. Тихо, гавань, всегда, что не пожелается, обязательно оно все равно сбывается. С Новым годом! А протягом року над программой працювали я, Ирина Науменко, автор и ведуча. А что там свистит? Едем, да? Убери свет. Больше на Иру. А вот. мне куда смотреть? Да, чуть на, на меня добавил. Оператор Виктор Беглецов. Пусть все, что вы увидите в Новом году, приносит вам положительные эмоции. С Новым годом! Ну что, Виктор Николаевич, нормально все, ничего не надо подправлять сзади. Сереж, мне хорошо видно? Отлично вас. Осветливач Сергей Орлов. Пускай в ваших домах будет светло и уютно. от счастья и любви. С Новым Годом вас и с Рождеством Христовым! Инженер видеомонтажу Виталий Маковій. Ира, я сегодня загнать не успеваю, я идем и намонтирую. Желаю, чтобы все, что вы планируете, сбывалось в новом году. Инженер видеомонтажу Олександр Резниченко. А давайте этот спецэффект поставим. Подойдет? Мне было приятно готовить Проект про звезд и со звездами. И надеюсь, в новом году будет побольше у вас новых передач, новых событий. Смотрите канал Кировоград с Новым годом. Режиссер программы Олена Беглецова. Саш, вот этот план и вот этот меняем. Я желаю, чтобы все перемены в вашей жизни были только к лучшему. Під час монтажу брутальными анекдотами відволікали. Понимаешь, что самое интересное? Что я так просто не могу, ты понял? так вот сходу. Мне надо настроиться, Ира. Ирина Николаевна, у вас что, это подотчетное что Нет, спасибо. Дорогие уважаемые зрители канала Кировград, а именно программы Наудынти Засима. Я хочу от себя поздравить вас с прекрасным праздником Нового года, Нового года дракона. И пожелать прежде всего, конечно же, хорошего здоровья, добрых улыбок, всегда любящих вторых половин. И подумайте над моим советом. Мужчины, почаще всегда оставайтесь на Удынте Засима с самой прекрасной ведущей канала Кировоград Ириной Науменко. И наше творение Иноди хвалы я тебе говорил, что было хорошо. Не говорил. Ну, я тебе говорил, что было нормально. Не говорил. Ну я говорил, что сносно, да? Сносно Нет. говорил? И такого даже не говорил. Да что ж такое, ну. Дорогие друзья, от всей души поздравляю всех с новым годом самый волшебный праздник, самых волшебных вам впечатлений. Программу на один сезон -Си сима поздравляю в точно так же, как и все наши программы. И все-таки по особенному, потому что в эту программу меня до сих пор умудрились не пригласить. Надеюсь, что программа отдумается, и у нас в новом году будет большое, светлое будущее. У меня выступление, у них в эфире, а у них больше зарплата. Ну, например. С Новым годом!